Всем привет! Показываю две маленькие работки по кастомизации таких, очень маленьких ножичков. Это Victorinox. Вот такой маленький Викс с таким голубым G10 на рукояти. Вот. И вот такой вот интересный Dragonfly. Интересен он тем, что я использовал в этой работе новый цвет G10. Он называется пурпурный. Вот, не знаю, как камера это все дело передаст. Прикольный цвет. Относительно непопулярный, но вот подвернулась возможность поработать с ним. Клиночек по центру. В этот ножичек я поставил шайбы, потому что по оригиналу их нету. Рукоять вообще не разборная. Тут же уже есть возможность этот нож обслуживать нормально, разбирать. С шайбами уже пропал вот этот песочный звук работы стали по G10. Кстати, люфтов никаких. Здесь специально сделана вот насечка, чтобы была возможность нормально закручивать осевой, чтобы он не прокручивался. Вот такие вот работки. Все, всем пока, до следующих видео.